Доброе утречко, мои дорогие друзья. Ну что, я вас поздравляю, новый день. Вчера как-то, знаете, приехала, устала, поэтому что-то не хотелось ничего снимать. Так холодно, знаете, резко так холодно. Вот выезжала, когда я вчера днем, да, на улице было так тепло. У нас стали в город заезжать, когда ехала в маршрутке, смотрю, тучки в городе. Вот, ну и знаете, так холодно прям. Стало вообще, конечно, непривычно после, знаете, плюс 24 было, а потом резко раз и плюс 10. Поэтому немножко непривычно. Но теплее уже не будет, дорогие друзья. Я вам желаю хорошего денечка, прекрасного настроения, тепла и уюта вашему дому. Тепла в душе, тепла на сердце, как говорится, не только за окошком, да. В общем, такая у нас погодка, друзья. Ветерочек есть, но вроде бы небольшой, да? На улице уже тоже листики, так вот видно, тоже уже опадают листья, опадают. Ветерок небольшой, но есть, да, есть. На улице прохладненько, где-то сейчас плюс 6-8 градусов всего, да. Солнышка совсем нету. Солнышко совсем уже скрылось. Это наши соседи поехали, у кого мы молоко берем, тетя Надя. Это не поехали, наверное, в сарай уже. Поехали, в общем. Молочко вчера, я маме отвезла вчера. Она просила меня яиц, там взяла немножко. Я вам уже, наверное, говорила. Молочка, баклажку вот у них брала. Кстати, почему беру именно у соседей молочко? Потому что я знаю, что они очень такие, знаете, чистоплотные люди. Раз как-то брала я молоко, оно было, знаете, настолько было вот в привкус какой-то, у меня даже дети не стали пить. Вот, а эти люди, ну, чистоплотные, аккуратные, мы уже не первый раз у них берем молоко. И, кстати, молоко подорожало, было 100 рублей летом, сейчас 120, на 20 рублей, то есть сейчас подорожало. Сегодня, возможно, друзья, если будут яйца, я написала сегодня, да, тоже нашей соседке, тетя Галя, которая живет, помните, мы ходили с вами, вот самое, вот туда вот. Надо просто выше пройти. Каменный городок. И там она живет в этом доме. Тетя Галя. Сегодня, наверное, за яичками пойду, друзья. Ну, здесь, ребятки, я уже натерла вот яичко. Видно яичко. И сырок потерла. Такой плавленький. Кстати, вот мне нравится, в последнее время красная цена беру. Сырочки, в принципе, неплохие. Другие как-то берешь, если он такой не с морозилки, то он просто у вас на этой натерке просто как размазня будет, как каша. А этот прям хорошо натирается. Вот, я их заранее выкладываю из морозилки в холодильник, а потом быстренько вот натираю. Вот, ну и лучка уже вот нарезала, то, что мама давала. Приготовила вот яичко у меня на столе лежит. Сейчас буду делать свой, наверное, домашний майонез. Кстати, он очень вкусный, но единственное, что он жирный, потому что, ну, понимаете, свой майонез есть свой майонез. Там продукты мы не экономим, делаем из масла. Я думаю, все знают, как делать домашний майонез уже. Все. Осталось добавить сюда чеснока, майонеза, перемешать. И вот такой у нас сегодня завтрак к чаю. Так, на обед у нас супчик, а вот на второе надо тоже подумать, что еще, девочки, ребятки, приготовить. Желаю вам всем также приятного аппетита. В общем, Женя встал у нас, чайку уже пьем. Так, ну, в общем-то, чесночка натерла, лучка, я уже показывала, нарезала. Сейчас буду делать майонез. Что я сюда добавила, девочки? Это вот, а то скажете, что это такое. Вот такую вот горчичку столичную сюда немножко добавила. Пол чайной ложки соли, без горы только. Вот, одно яичко. И все, сейчас вот погруженным блендером буду делать майонез домашний. Бежать в магазин сейчас не хочется. Хочу уже скорее сделать завтрак, чтобы все позавтракали. В общем, оставайтесь, дорогие друзья, с нами. Желаю вам приятного дальнейшего просмотра. Так вот, девочки, иногда случается, видите, когда вот так вот жидкий майонез, он должен сразу был получиться, свернуться. И когда вот так получается, значит, что надо сделать? Добавить еще одно яичко. Яичко, в общем, маленькое было, поэтому, скорее всего, из-за этого. Вот, сейчас еще одно добавим яичко, и оно
Уже будет нормально у нас. А может быть, знаете, то, что на столе постояло, оно желательно, я заметила, когда майонез делаешь, надо, чтобы яичко было холодное. Может быть, еще из-за этого. Ну, в общем, сейчас вот заново опускаем. Ну, как говорится, с Богом, да? Ну, вот видно, да, вот такой вот майонезик получается. Вот уже он нормальный, хороший. Вот видите, как сейчас вот ложечкой все вот это сгребсти. Так что, если вдруг у вас не получилось, вот так же жидкий получается. Я тоже сначала как-то думаю, что такое, почему не получается. А оказывается, иногда яичко маленькое одно, его не хватает на такое количество масла, вот как я вам показала. А мы яичко добавили, и все. В общем, вот так, друзья. Так, ну что, девочки, вот как раз вчера брала хлебушек, который на сыворотке. Он такой вот мягенький, классный хлебушек. Сейчас будем его нарезать с вами и завтракать. В общем, такой простой, легкий, вкусный. Это, знаете, еще рецепт, наверное, 90-х годов. Он, кстати, экономный очень, сытно, за счет того, что там чесночок еще, да, как бы. Вот такой хлебушек. Мне прям понравился. Не знаю, как на вкус будет, но мне понравилось. Смотрите, он не крошится практически, да. Вот так интересно. Но, правда, стоит почти 50 рублей за сайку. Вот. Так что сейчас не знаю, как на целый, кому вот так вот на половиночки разрежу. Кто, может быть, целый вот так вот намажет хлебушек. В общем, вот так вот. Такой у нас сегодня завтрак, друзья. Всем также желаю отличных выходных. Крепкого вам здоровечка. Мне нравятся такие бутики. Знаете, обычно, ну, колбаса, как бы, она не всегда бывает, да, в доме, согласитесь. Особенно, если семья большая. Детишек много. Вот. Колбаса не всегда бывает. Сыр тоже такой, знаете. Вот. А вот яички, майонез. Ну, зелень, конечно, тоже сейчас зимой дорогая становится зелень. А так вот летом вообще ешь не хочу. В общем, вот такой вот у нас бутербродик получается. Всем желаю приятного аппетита и увидимся. Вот. Жень, покажи лампочки. Женя тут у нас не хочет, правда, сниматься. Разобрал вот камин. Хочет посмотреть у нас камин. Он когда-то горел, в общем, ну, он светился вот здесь вот. И вот Женя, видите, как разобрал. Он в этом нас понимает. Вот ножки от него, видите, как разобрал, вот делает, чинит. Вот так вот. Молодец, Женя. Ну, а эти лампочки не работают? Ну-ка, дай посмотреть. Они, может быть, все? А как вот их понять, да? Это же необычные лампочки. Как вот их понять? Работают они, нет? Или что вот с ними? Как ты думаешь? Жень, босиком почему ходишь? С тапочкой. Угу. Вот как вот они, как понять? Это что, видишь, необычная лампа. Вот как понять вот? Их, наверное, такие надо, вот прям точно такие теперь, да? Где мы их возьмем? Пока Женя занимается там, в общем, пока Женя занимается там камином, мама тут готовит вкусняшки. Сейчас делаю слоеное тесто, а потом буду делать уже самсу. Начинку уже нарезала, осталось только слоеное тесто доделать.
Сидят тут мои мальчики. Бардак на диване. Все поснимали, покушали. Сидим вот, чаек пьем. Хотела что вам показать, ребятки. Смотрите, какой камин стал чистый. Это Женя. Женя разобрал его, собрал, почистил. Вот такой у нас теперь камин красивый. Потом ручки вот здесь что-то плоховато как-то качались, держались. Вот тоже Женя подкрутил их. В общем, вот такая вот у нас красота. Вот такой у нас каминчик, друзья. Теперь чистенький, аккуратненький. Это такой старый-старый обогреватель, наверное, советских времен еще. Ну вот он греет очень хорошо, ребятки. Вот спасибо сыночку. Кто бы нам еще отремонтировал его. Друзья, приготовили мы вот такую вкусную самсу. Смотрите. Слышите, как хрустит? Вот такая вот она вот. Красивая. Очень-очень вкусная внутри. Так, ну у меня осталось немножко фарша, дорогие друзья. И я вот дожариваю такие котлетки. На завтра будет куриное с лучком, яичко туда то же самое, которое оставалось, я добавила и, в общем-то, дожариваю котлетки. Так что вот такое у нас меню.